мы снова в студии. Мы продолжаем «Мои будни Крыма». В студии с вами по-прежнему ведущая Лариса Волошина. И последний наш блог будет посвящен военным преступлениям. 17 октября первых новобранцев, крымчан, которые подпали под осенний призыв, отправили в воинские части материковой России. Проходить службу новобранцы должны в том числе и на Дальнем Востоке, и в Сибири. Министерство по вопросам временно оккупированных территорий уже выпустило заявление о том, что действия России в Крыму подпадают под такое определение, как военные преступления. В ведомстве отмечают, что объявление призыва нарушает норму Женевской конвенции 1949 года, запрещающей принудительный призыв граждан оккупированных территорий в армию страны-оккупанта. Более того, запрещена даже пропаганда, даже реклама контрактной службы в армии. Вот о международном праве мы и поговорим с нашим следующим гостем. С нами Виталий Набухотный, юрист общественной организации «Региональный центр прав человека», специалист в сфере международного права. Здравствуйте, Виталий. Здравствуйте. Военные преступления. Вот теперь мы это так инкриминируем. Кстати, прокуратура Крыма уже сказала о том, что они будут рассматривать то, что происходит в Крыму, как военные преступления. Объясните, пожалуйста, вот военные преступления, чем они отличаются от обычных нарушений прав человека, которые мы до этого говорили, что в Крыму нарушаются права человека. А здесь мы говорим о военных преступлениях. В чем разница? Да, действительно, военные преступления – это одна из категорий, это один из подвидов международных преступлений. То есть это, по сути, самые тяжелые деяния, которые осуществляются против человека. И на сегодня под категорию международных преступлений, помимо военных преступлений, также входят преступления против человечности и геноцид. То есть, по сути, военные преступления, они ставятся рядом с преступлениями против человечности и, в частности, геноцидом. Относительно призыва, действительно, все вот эти преступления, которые я только что перечислил, они входят в положение Римского статута Международного уголовного суда. И одним из подвидов этих военных преступлений, вы правильно отметили, является именно преступление принудительного призыва в армию неприятельской стороны. В данном случае это Российская Федерация, поскольку, как известно, Украина и Российская Федерация, они пребывают в контексте Крыма в ситуации международного вооруженного конфликта. Это уже отмечал и Международный уголовный суд в своем докладе. И, соответственно, можно предполагать, что вот это положение, этот подвид военных преступлений незаконного призыва, то есть принудительного призыва в российскую армию, есть вероятность предполагать, что, опять же, этот пункт, он именно попадает под эту квалификацию. И поскольку до 2017 года нам известно, что все люди, которые попадали под призыв в Крыму, они проходили эту службу в Крыму, да. А уже начиная с этого года они уже начинают перемещаться в субъекты Российской Федерации, и что, по сути, делает этот состав еще более тяжелым, потому что люди, по сути, перемещаются со своих домов и едут нести службу. И, учитывая, опять же, ситуацию на Востоке, наверное, есть, опять же, можно предположить, что высока вероятность, что их отправят воевать сюда. Очень сложно найти доказательства, но вероятность, наверное, она такая есть. В Министерстве обороны Российской Федерации говорят о том, что массовые отправки призывников, они у них запланированы на ноябрь-декабрь 2017 года. Но ведь это не первый случай, когда крымчане берут участие в российских военных кампаниях и вообще, когда в рамках военных российской армии участвуют в военных операциях. Например, эти известные случаи по севастопольским морякам, о том, как их отправляют в Сирию. И Крым получает уже гробы. Я просто хочу понять. Смотрите, это ведь очень важно. Большая часть тех людей, которых из Крыма отправляются, например, в Сирию, это бывшие украинские военные, это украинские граждане. Мы, как государство,
гражданами, которые являются эти люди. У нас ведь в Сирии, мы помним резолюции, там речь шла чуть ли, опять-таки, чуть ли не о преступлениях против человечности уже. И получается, что наши граждане берут участие в военных преступлениях Российской Федерации на территории там, Сирии, еще там. Слушайте, Россия везде находится, где есть, где есть конфликты. Что нам делать как государство? Несем ли мы, должны ли мы привлекать их к ответственности? Должны ли мы расследовать эти вопросы? Являемся ли мы одним из субъектов вот этого сирийского вопроса, потому что наши граждане тоже там принудительно воюют? Субъектом, как Украина, опять же, этих конфликтов она не является. Ну да, конечно же... Но корабли идут из крымских портов. Да, это действительно очень сложный вопрос. На данный момент, как мы знаем, но это еще скажет прокуратура, что открыто уже производство по 438 статье. Это очень общая статья, очень широкая статья, под которую, по сути, попадают все нарушения международного гуманитарного права. И, конечно же, в частности, попадают и любые действия, которые, по сути, совершаются в рамках этой статьи, и будь это гражданин Украины или гражданин Российской Федерации. Поэтому нужно в первую очередь, конечно же, не быть пассивными в сборе доказательств, в поиске путей решения, в любых возможностях, чтобы держать руку на пульсе всех этих ситуаций. И, конечно же, очень необходимо применять любые международные механизмы. В частности, вот как в 2015 году была признана Украиной юрисдикция ad-hoc, то есть на конкретную ситуацию Международного уголовного суда. Несмотря на то, что Украина отказалась ратифицировать Римский статут на 3 года, но Международный уголовный суд, он ведет эту ситуацию у себя, он все документы изучает, и, конечно же, учитывая тот факт, что Крым Украине не подконтрольный, она должна очень тесно с ними сотрудничать, потому что она, по сути, не способна проводить эффективного расследования. Еще один момент. Недавно, по-моему, неделю или 2 назад Владимир Путин подписал указ, разрешающий иностранным гражданам принимать участие фактически это указ о создании иностранных легионов, где разрешается иностранным гражданам принимать участие под российским флагом во всяких всевозможных миротворческих организациях, миротворческих операциях. И что интересно, этот закон был. Он касался о миротворческих силах, он касался, например, и сил реагирования специального, он касался российских граждан, срочников. И тогда в этом законе была формулировка принимать участие в миротворческих военных операциях в рамках международного права. Теперь эта формулировка исчезла. И смотрите, получается интересная история. Россия, считая украинских граждан своими, призывает их в свою армию, и мы говорим, что это нарушение гуманитарного права, потому что это украинские граждане, и она не имеет права этого делать. Но в России есть указ, закон, где, в принципе, можно, где в любой момент после того, как все это закончится, когда мы докупируем, наконец, Крым и привлечем к ответственности виновных, они всегда могут прикрыться этим, рассказывая, что да, мы признаем, это были иностранные граждане, но у нас закон такой, они имеют право служить, как иностранные граждане в наших операциях. Есть ли четкий запрет, четкий запрет о том, что несмотря на то, что в Российской Федерации есть теперь соответствующий закон, есть ли четкий запрет в международном праве, который все-таки будет инкриминировать призыв как преступление? Смотрите, конечно же, да, запрет есть, я сейчас к этому вернусь. Ну, как запрет? Это не совсем слово запрет, но я вам сейчас это расскажу. А в принципе, как-то анализировать действия Российской Федерации, правовые якобы, по их мнению, в правовом поле, в рамках международного права очень сложно, потому что мы все прекрасно понимаем отношение России к международному праву. И говорить о каких-либо миротворцах со стороны Российской Федерации без санкций ООН, Совета Безопасности ООН, нельзя, потому что только Совет Безопасности ООН может дать право. Это может быть как в Нюрнберге, помните, я просто выполнял приказ. Да. То есть такое ощущение, что они готовятся к России после Путина. Да, вот вы интересную тему задели касательно Нюрнберга. Действительно, был там такой гауляйтер Роберт Вагнер.
которого судили, в частности, по призыву в армию Третьего Рейха французов на территории Эльзаса. То есть, по сути, это был... Оккупированная территория. Да, это то же самое. Ну, просто так получилось, что у нас эти прецеденты еще со времен Второй мировой войны, потому что после Второй мировой войны ситуации, как с Крымом, нигде не было. Были непризнанные территории, были оккупированные, есть Приднестровье, Абхазия, Осетия, но никогда Россия не вела себя с ними так, как она повела себя с Крымом. То есть это наша территория, и мы делаем здесь все, что хотим. Это, опять же, это дополнительное право, возможность Украины это все использовать, потому что ну, позиция Российской Федерации, это сложно ее как-то обсуждать, дискуссировать на эту тему, особенно в правовом поле. А касательно вот этого запрета, есть устав ООН, в международном праве самый авторитетный документ, где в целях на протяжении всего документа во всех положениях прописано, что действовать так противоправно против другого субъекта международного права просто нельзя. А в частности, призыв – это один из кирпичей целой стены. Здесь и собственность, и суды. Преступлений, да, безусловно. С нами на связи Виктория Мозговая, это прокурор прокуратуры Автономной Республики Крым, которая находится сегодня в Киеве. И мы пригласили госпожу Викторию поговорить как раз о том, что будет делать украинская, крымская прокуратура с призывом, с нарушением международного права. Здравствуйте, Виктория, ви нас слышите? Так, добрий день, чую вас чудово. Так, доброго дня. У мене питання ось яке. Вже є повідомлення від прокуратури Автономної Республіки Крим, що всі злочини проти українських громадян в Криму, які здійснює країна-окупант, будуть трактуватися як порушення міжнародного гуманітарного права. З цього приводу в мене до вас питання, чи будете ви розглядати, чи є вже справа стосовно призову українських громадян до лав російської армії? Дякую за питання, за можливість прокоментувати разом з вами цю незаконну діяльність окупаційної влади. Як вже ваш гость наголошував, пан Набухотний, у нас здійснюється кримінальне провадження за фактом вчинення воєнних злочинів на тимчасово окупованій території Крим. Одним з таких злочинів є примус до служби у Збройних силах держави-окупанта Російської Федерації. Прокуратура Автономної Республіки Крим слідкує за цим процесом фактично з моменту зміни керівництва, тобто з кінця 2016 року, початку 2017 року всі факти фіксуються. І, безумовно, на що хочеться наголосити? Примус. Звучить досить так гучно, але він включає, це дуже широке поняття, воно включає взагалі направлення окупаційною владою нашим громадянам повісток під загрозою кримінальної відповідальності за ухилення, за так би мовити, ухилення від військової служби, вже не кажучи взагалі про факти притягнення до кримінальної відповідальності. Безумовно, буде надаватися кримінальна правооцінка і ведення пропаганди на користь добровільного вступу до армії. Що ще важливо наголосити? Як вже ваш гость наголошував, це діяння підпадає під статтю 8 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Що це нам дає? По-перше, це серйозне порушення гуманітарного права, серйозний воєнний злочин. Якщо ми взагалі звернемося до положень Міжнародного статуту Міжнародного кримінального суду, до статті 77 взагалі про те, які ж заходи може застосовувати Міжнародний кримінальний суд, то ми можемо побачити, що за серйозні порушення, за воєнні злочини може загрожувати до 30 років позбавлення волі, у тому числі і довічне позбавлення волі. Тобто це серйозне порушення. І
Дозвольте тут скористатися такою можливістю прямого ефіру і звернутися до всіх кримчан, звернутися до батьків, чим дітям приходять повістки окупаційної влади, до тих осіб, яких призвали до служби військової у Збройних силах держави-окупанта, повідомляти про ці факти прокуратура Автономної Республіки Крим. У нас на нашому сайті є наші контакти. А ви можете повідомляти на електронну пошту, на телефон гарячої лінії. От скоро вже має запрацювати онлайн-відеозв'язок, то ви зможете безпосередньо в онлайн-режимі повідомити про факти вчинення окупаційної влади воєнних злочинів, у тому числі і питань примусу до служби у Збройних силах Російської Федерації. Дякую. Пані Вікторія, в мене ще одне запитання. Ви сказали, що покарання за цей злочин може бути мова може йти навіть про довічне ув'язнення. Скажіть, будь ласка, а хто буде фігурантами, звинувачуваними в такому процесі, якщо мова йде про призов? Питання ставиться про посадовців, високопосадовців окупаційної влади, тобто про тих осіб, які безпосередньо підписують укази про початок, скажімо так, такого призивної кампанії. І якщо ми говоримо взагалі про компетенції Міжнародного кримінального суду, то це вище керівництво окупаційної влади. А вже інші особи, там вже буде інше питання ставитися про їх відповідальність. Тобто тут в залежності від, грубо кажучи, посади, на якої знаходилась та чи інша особа. От поясніть, будь ласка, ну там же ж приймають участь в цьому злочині воєнкоми, дільничні, міліція, тобто люди, які, в принципі, відловлюють цих людей, розносять їм ці повістки. Яку відповідальність несуть ці люди, чи ніякої? Ні, безумовно, якщо ми говоримо про відповідальність, то треба рахувати, що ми починаємо від положень Кримінального кодексу України, стаття 438, ми беремо положення Женевської конвенції, Гаазької конвенції і положення Римського статуту. Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо злочинів, які вчинюються високопосадовцями окупаційної влади. Поняття це досить широке, ми це розуміємо. І це вже суд буде трактувати міру вини кожної особи. Тому навіть сроки покарання, сроки відповідальності, вони досить широкі. Так, це ми можемо говорити від 1, тобто від декількох років до 30 років позбавлення волі. Все в залежності від того, яку посаду особа займала і яким чином вона могла впливати на ситуацію. Тобто будемо слідкувати тут за практикою Міжнародного кримінального суду, за їх оцінкою тієї чи іншої особи, в залежності від обсягу її повноважень. Ще в мене одне останнє запитання. Є повідомлення про те, що прокуратура АРК відкрила карну справу щодо обшуків та затримань 2 жовтня, які сталися в анексованому Криму. Я просто нагадаю, мова йде про людей, які мають відношення до організації Таблігі Джамаат. І я просто хочу спитати, на якій стадії зараз ці карні справи, чи є у вас вже обвинувачувані, і куди ви плануєте далі? Як буде інкримінуватися наше представлення до злочинців по цій справі? На жаль, факти незаконних таких дій окупаційної влади, вони продовжуються цим свідченням, є події, про які ви говорите. Тобто наразі відкрито кримінальне провадження, на сьогодні підозра ще не пред'явлена, але в принципі, як і по іншим фактам, які відповідають статтям, за якими порушено кримінальне провадження, ведуться слідчі дії, розшукові дії, встановлюються докази, необхідні для того, щоб говорити вже про пред'явлення підозри. Дякую, пані Вікторія. Подякуємо нашій гості Вікторії Мозговій, прокурору прокуратури Автономної Республіки Крим. І повертаємося до продовження розмови з Виталием Набухотным. Вот мы услышали от госпожи Виктории, это тоже вот очень интересный момент. Объясните, пожалуйста, обвинение высокопоставленных чиновников России.
О ком речь? Кто эти люди, кто повинен в призыве как международном преступлении, как в преступлении военном? Что это за должность? Да, действительно, то, что говорила коллега из прокуратуры, это действительно так. То есть Международный уголовный суд, он сам не единожды заявлял, что его, что он будет заниматься только, грубо говоря, большими людьми. Потому что он не может разорваться на все те ситуации, которые происходят. И, наверное, учитывая его компетенции и то, что он такой один, для него это нереально было бы сделать, и поэтому это действительно его позиция, то есть самые высокие чиновники. Кто это такие? Это зависит, наверное, от состава тех преступлений, которые будут рассматриваться, если они будут рассматриваться. И, опять же, это легче всего сказать, что это, конечно, те люди, которые подписывают самые важные документы. Путин, Шойгу, вот эти люди. Да. То есть, Слушайте, вы сказали, вот я услышала, если они будут рассматривать, что есть вероятность, что они будут? Есть вероятность, конечно, всегда это полностью компетенция Международного уголовного суда. И если он придет к выводу, что ничего там такого нет, что может нас интересовать, то мы этим заниматься не будем. Поэтому и очень активно нужна поддержка общества, всех вот этих процессов, общественных организаций, государственных органов, чтобы им пересылать самую важную информацию, которую они бы могли анализировать. Потому что если с ними не сотрудничать, то если они и придут к выводу, чтобы открывать, по сути, производство, то это будет через лет 10. Или не придут к такому выводу через лет 10. Поэтому очень важно сотрудничать с ними, очень важно им рассказывать о том, что здесь происходит. И в соответствии, конечно же, с этим вероятность того, что решение Международного уголовного суда для Украины, для жертв тех преступлений будет позитивным. У меня тогда возникает следующий вопрос. Зачем, с какой целью нам стремиться в Нюрнберг? Кроме мести, безусловно, восстановления справедливости, наказания, то есть это такие высокогуманитарные цели, а все-таки? Цель очень, как по мне, очевидная, поскольку у каждой страны есть, по сути, иммунитет. То есть у каждого чиновника, о котором мы говорим с вами сейчас, со стороны России, у него есть иммунитет, и он не сможет просто, Украина его не сможет сама судить. Потому что она может судить, она не может судить министра обороны РФ. Ну, понятно. Хотя они, кстати, против нашего премьер-министра все опять нормально. же, это не значит, что это правильно. Я понимаю. Если брать пример те действия, которыми занимается Российская Федерация, то лучше, наверное, этого не делать. И тем более, что все адекватное международное сообщество, оно эти нормы соблюдает. То есть все равно мир Мне любопытно, все видит. что вот мы говорим, что нам не справиться без конкретных людей, которые принесут свои конкретные истории, которые лягут в основу этого дела и, в принципе, рано или поздно приведут высшее российское руководство в Нюрнберг. Но что этим людям? Понимаете, потому что когда после суда над гитлеровской Германией мы понимаем, что те, кто потерял здоровье, и вообще те, кто был угнан, например, в Германию на работу, те, кто выжил, на счастье, в лагерях они получили контрибуцию, они получили какой-то компенсацию за потери. Это, во-первых. Во-вторых, то есть вот эти вещи. То есть для этого, в принципе, и был Нюрнберг, потому что Германия, как государство, несла ответственность перед каждым пострадавшим. В случае с Российской Федерацией. Если, опять же, брать в пример Международный уголовный суд, у них есть прекрасный департамент, который называется представительство потерпевших. То есть теоретически есть фонд, который должен выбирать, есть одно дело какое-то, допустим, такой-то, такой-то против прокурора, или прокурор против такого-то и такого-то. То есть, по сути, обвиняемого. И по этому делу, например, проходят 200 жертв. И потом этот фонд занимается тем, что принимается через суд решение возместить, компенсировать
там такую-то сумму этим жертвам, которые были вовлечены в процесс. Да, но ведь смотрите, если мы говорим о гуманитарном праве, нарушении гуманитарного права, это не только призыв в армию. Да. Что, кстати, любой солдат – это лицо, которое ограничено в своих правах. Это посадки в тюрьму в рамках российского законодательства за какие-то уголовные преступления, о которых мы не знаем, уголовные это преступления или преследование, или имел место коррупция, или месть, что-нибудь такое. То есть люди теряют здоровье, теряют годы. Военные преступления – это, например, качество медицины, то есть качество вот этих услуг, когда люди, то же самое из-за неадекватной помощи медицинской, могут потерять здоровье или жизнь. Мы говорим о том, что на самом деле то, что из себя представляет российский оккупационный режим и те преступления против украинских граждан, оставшихся в оккупации российского оккупационного режима, они ведь включают в себя тысячи, десятки тысяч, миллионы потерпевших. Что делать с этим? Есть ли надежда когда-нибудь потерпевшим получить от Российской Федерации компенсацию за потерянные дома, жизни, здоровье, имущество, не знаю, будущее? Я, конечно же, могу сказать, что да, есть, но все, по сути, зависит от того, какой будет Россия через 5-10 лет. Поэтому, опять же, механизмы, они существуют. То есть Европейский суд по правам человека. Очень гибкий механизм, любой может обратиться, там, получить от суда ответ, допустим, там пару тысяч или сколько там тысяч евро присудили там против России. Но опять же, что будет с этим делать Россия? Это все вот эти нюансы нужно в системе, в масштабе использовать для того, чтобы, опять же, наверное, как-то международное сообщество давило теми же, наверное, санкциями против России, потому что все вот эти решения, 1, 2, 5 решений, 10, 100, 500, 500 решений против России, это уже не 1, не 2 не заплачено. Поэтому это новый, как бы, источник новых, введения новых санкций, опять же, потому что, наверное, мало кто в мире вот будет мириться, мирно смотреть на то, что происходит сегодня в Украине, в Крыму. Завтра это уже будет, допустим, ну, в Украине, в Грузии уже происходит. Завтра это будет Польша, допустим, там, послезавтра. Ну, это все сложно, конечно, они в НАТО, и там это отдельный разговор. Но в любом случае Украина это не одна страна, где может быть что-то подобное. Смотрите, один из вопросов, которые возникают в связи с действиями Российской Федерации, вот, вот то, что мы говорим, военные преступления, то есть паспортизация, качество медицины и так далее, все вот эти вещи, призыв в армию, потом качество воды, качество продуктов, там и масса есть вещей, которые в итоге подвергают, то есть это же российское законодательство, которое совершенно, по которому судят крымчан, оно совершенно другое, это все преступление. В итоге все вот это приводит к тому, что люди из Крыма едут, они уезжают, они продают имущество, и они едут. И в итоге мы говорим о том, что действия Российской Федерации – это способствование депортации. И вот тут у меня возникает вопрос. После деоккупации, на этот вопрос мне, кстати, мало, мне не могут ответить однозначно никто. После деоккупации, когда выяснится, что огромное число украинских граждан уехало и продало имущество, это совершило такую правомочную сделку, потому что обмен имущества на деньги собственникам – это сделка, которая, в принципе, признается международными судами как правомочная. Люди, которых принудили к депортации, но они добровольно вроде бы продали свое имущество. И получается что? Что эти люди утратили связь с Крымом, они не могут принимать решений по Крыму, и когда мы вернем Крым, окажется, что там украинских граждан может быть меньше, чем вот этих истинных записных россиян? Это огромная проблема, я тоже не могу на нее ничего ответить, потому что будет после деоккупации, мне сложно судить. То, что вы говорите по поводу... что... Вот как с точки зрения международного права, если людей вынудили уехать, и они продали, действительно ли они теряют связь с этим регионом и возможность принимать по нему решения? Смотрите, я бы разбил это на пару
состава. Во-первых, вот вы говорите, что они уезжают. То есть, по сути, мы говорим о внутренне перемещенных лицах, которые из Крыма... Условно, да. Но они при этом совершили сделку. Они продали имущество. Покинули регион. Ну, это, наверное, будет уже зависеть от того, как поведет себя Украина. То есть, теоретически, с точки зрения защиты интересов этих людей, логичнее было бы, наверное, действительно как-то... Ну, это... Я не могу сейчас вот так в общем судить. Этот механизм использует Израиль. Когда он выкупает фактически у жителей оккупированных территорий, потому что Израиль, государство, которое существует на оккупированных территориях, они выкупают за деньги Израиля имущество у собственников, и, в общем, все. Это очень... Такими же методами действуют, например, по Кипру, то есть турецкой части Кипра. Это серьезная проблема, и вопрос, что мы будем с этим делать. Потому что на Кипре, в турецкой части, никто никого, извините, в тюрьмы не сажает. И там нет принуждения к депортации, а здесь есть. И как мы будем решать этот вопрос? Поэтому для меня, почему это важно? Потому что, когда мы говорим о Нюрнберге, условном, да, когда мы говорим о привлечении России как страны, которая совершает военные преступления против украинских граждан на оккупированной территории, мне очень важно, чтобы в итоге, в вердикте, мы получили не просто какую-то компенсацию ущерба для потерпевших, не только осуждение Путина, Шойгу, Суркова и кого там еще, но чтобы мы не могли говорить о том, что это не были добровольные сделки по недвижимости. Я думаю, это всецело принадлежит компетенции Украины, потому что даже если будут вот такие процессы, как вы только что сказали, я не думаю, что Международный уголовный суд возьмет на свои плечи вот этот тягар решать проблемы внутренние, по сути, уже проблемы Украины. Они не внутренние. Это вопрос, это называется правомочная сделка. Это, кстати, то, что от нас требует, если вы читаете внимательно, Ходорковский, когда он рассказывает о мирных планах, Навальный, когда он говорит, что Крым должен быть под двойным управлением, и надо принять, это называется вот как раз правомочные собственники. То есть этот вопрос станет. Он реально станет. Еще у меня есть один вопрос относительно применения вот этой конвенции, Женевской конвенции о жителях оккупированных территорий. Смотрите, что касается обвинений в преступлении против человечности, военных преступлений и преступлений и геноциде, безусловно, у нас есть, между прочим, одно из решений наших, когда наша прокуратура начала уголовное дело против Сталина по депортации, Сталин, Молотов и так далее, и закрыла его, потому что, обвиняемый умер. При этом мы понимаем, что сам вопрос депортации как геноцида не закрыт, что очень многие из тех людей, кто принимал участие, а там были молодые солдаты, многие из которых либо живы, либо еще что-то. Те, кто, более того, депортированный народ, находясь в местах депортации, они тоже подвергались дискриминации. И там были люди, которые удерживали в этих местах и так далее. То есть в итоге, красиво показав картинку о том, как мы обвинили Сталина, мы ни слова, мы не пошли дальше, мы не стали говорить о конкретных людях, совершивших преступления. Не получится ли так, что когда мы говорим, что мы сейчас в военных преступлениях по оккупированному Крыму будем обвинять Путина, Шойгу и так далее, что мы фактически за красивой позой выведем из-под удара правосудия международного и украинского вот тех украинских граждан, которые сегодня способствуют преступлениям там? Действия прокуратуры мне сложно как-то обсуждать, потому что это надо задавать вопрос непосредственно тем, кто этим занимается в рамках. Но это же вопрос прокуратуры. трактовки. Вопрос трактовки касательно, опять же, того Международного уголовного суда и кто кого за что будет судить. В том документе, который подавала Украина в Гаагу о признании временной юрисдикции, речь идет о временные рамки, установлены по-моему, с февраля 2014 года. Нет, там еще по Майдану. То есть начиная с конца 2013 года и на момент, когда все когда вот эта ситуация в Украине прекратится. То есть, по сути, суд он ограничен в
начиная действия с Майдана и то, что происходит... Смотрите, все-таки я уточню. Нюрнберг шел 4 года. Да, сначала это были Геббельс, сначала это были вот эти люди, деятели, да, Шпеер и так далее, а потом это были предприниматели немецкие, которые имели на своих предприятиях этих рабочих и так далее. Я вот о чем. Мы говорим о том, что трибунал, Международный суд по военным преступлениям, он будет рассматривать преступления, в принципе, высших руководителей Российской Федерации. Но дальше, есть ли какая-то гарантия того, что дальше, это, то есть вообще кто должен рассматривать дальше? Национальные украинские суды на базе тех решений, либо это будет необходимо расширять полномочия Международного суда? Как вообще это должно происходить? Смотрите. Как нам посадить военкома, который насильственно угнал в армию ребенка и так далее? Вот мы о чем. Действительно, это очень сложно, потому что, опять же, если это сравнивать с Нюрнбергом, это был сумасшедший резонансный случай, ну, это Вторая мировая война, по сути, где победители судили проигравшего в этой войне. И международное сообщество было очень консолидировано между собой, и они сумели вот создать вот этот Нюрнберг. Опять же, по сути, та ситуация, которая сейчас в Украине, на Донбассе, в Крыму, да, Украина получает поддержку какую-то из Запада, Евросоюза, но, опять же, как мне кажется, все дают понять, что это проблема Украины. Ну, это внутренняя, в первую очередь. Это, в первую очередь это касается Украины, а не, допустим, там, Германии. Ну, в какой-то степени это касается всего Евросоюза. Я понимаю, но у нас же есть прецедент Югославии, у нас осталось очень мало времени. Но по Югославии суды идут до сих пор, и людей, которые, тех полевых командиров по бывшей Югославии, повинных в преступлениях, их разыскивают до сих пор. Государства, которые инкриминируют им эти преступления. Это, по сути, вот то же самое, что я и говорю, потому что трибунал по Югославии был создан Советом Безопасности ООН, резолюцией. То есть это была санкция высшего... Другими словами, нам стоит добиваться подобной санкции. Да, но учитывая, что там Российская Федерация с правом вето на любую резолюцию, поэтому тут, наверное, надо как-то добиваться, чтобы как-то была сама реформа в рамках Совета Безопасности ООН, чтобы вот с этим правом вето что-то о чем говорят американцы сейчас? Да, но это был компромисс после Второй мировой, когда все были на все согласны, лишь бы все вот это прекратилось. Поблагодарим нашего гостя Виталия Набухотного, юриста общественной организации «Региональный центр прав человека», за разъяснение. И подумаем о том, что то, что происходит в Крыму, это военные преступления. В принципе, Россия не делает ничего нового. Она ведет себя таким самым образом на оккупированной территории Грузии, на Нагорном Карабахе, в Приднестровье. Самое интересное, она ведет себя точно так же против собственных граждан в Чечне, Дагестане. Ничего нового. Россия нарушает международное право. Новым в этой ситуации будет то, сможем ли мы привлечь ее, а самое главное, ее пособников за данные преступления. Потому что это очень важно, чтобы каждый коллаборант, каждый негодяй в Крыму знал, что ему придется ответить. Вот это задача Украины. Заставить их поверить, что они ответят. Всего хорошего. Встретимся в свободном Крыму.